данном видео я расскажу о панели оператора станка Hamway ML26. Вот она, наша панель оператора. Да, в предыдущем видео я уже об этом говорил. То есть, все начнем. Первое, это лампа, да, которая показывает то, что панель готова к работе да, то есть загорается. Дальше кнопки включения и отключения. Э, вообще полностью панели чипу. Да. включение, отключение. Далее идет у нас потенциометр. Управление рабочей подачей, именно рабочей, не ускоренной. Дальше потенциометр с управлением режимами станка. То есть первое это режим Edit. Дальше автоматический режим. Следующий MDI режим либо полуавтоматический режим. Следующий, это джок степ, то есть режим толчковой подачи, да, то есть с кратностью. 1 микрон. Следующий режим толчковой подачи с кратностью 1 сотка. Следующий режим джок. Просто режим толчковой подачи без всякой кратности. Как говорится. Дальше у нас клавиши цикл старт. Это старт программы в автоматическом режиме либо в полуавтоматическом. Следующий цикл стоп, то есть остановка программы управляющих программ в автоматическом по автоматическому режимам. Следующая клавиша – это включение цикла, то есть зацикливание программы обработки. Работает она в автоматическом режиме, соответственно. Следующая клавиша – это зажим-разжим главного шпинделя. Да. Ну и последняя клавиша – это зажим-разжим противошпинделя. Далее здесь у нас представлен э, кнопка аварийного останова. Работает она, э, то есть, при нажатии на нее, соответственно, чтобы отключить, вращать ничего не нужно, да, то есть как это делается на более современных станках. Да, то есть второе нажатие мы отключаем, соответственно, наш аварийный останов. Ну и здесь э, сервисный разъем RS 232.